Здравствуйте. В эфире программа «Тема дня». В гостях у нас сегодня лидер партии «Гражданская позиция» Анатолий Гриценко. Анатолий Степанович, здравствуйте. Приветствую вас. Вы сейчас много ездите по регионам Украины. Вы общаетесь с людьми, вы выясняете, собственно, что беспокоит граждан Украины. Я так понимаю, что, конечно же, вопросы насущные – это тарифы, это, система, это лекарства, это эпид-ситуация в стране. Но людей при всем при этом, вот, несмотря на, то, на, фоне, на фоне того, что все плохо, при всем при этом э, волнуют глобальные вопросы. Это вопросы взаимоотношений с Европой, обещания безвизового режима и, и, и коррупционные скандалы и многое другое. Поэтому я вот предлагаю начать именно с глобальных вопросов, раз, раз уже люди ими интересуются, потому что социальные мы поднимаем в этой студии. Регулярно. Давайте попробуем. Да, ну вот действительно в вот буквально на днях в, в Брюсселе будет решаться вопрос судьбы соглашения о Европе ассоциация, то есть ратифицирует или не ратифицирует. Вот, может, нам это не надо, потому что там столько сейчас дополнительных условий, э, которые предъявляются нам, а, собственно, то, что мы должны сделать, то есть, опять же, вопрос о сырье, об экспорте. То есть, нужно ли это Украине, как вы считаете? На самом деле, то, что люди интересуются вопросом внешней политики, тут, с одной стороны, есть осознание того, что угрозы есть, не возникают где-то далеко, они потом достают. И дальние страны, ну, к примеру, Европа считала, что российская агрессия ⁇ это где-то далеко. А потом, когда сбили самолет и погибло 300 человек, прежде всего голландцев, они тоже ощутили. Когда возникает какой-то сложный финансовый кризис или энергетический кризис, его чувствуют везде, потому что люди интересуются абсолютно обоснованно. Все в нашем мире сейчас взаимосвязано. Да, и, к сожалению, со знаком минус. А вот если говорить о соглашении об ассоциации, тут, мне кажется, происходит у людей трансформация осознания того факта, что по большому счету, я так скажу жестко, может быть резко, мы никому не нужны. И никто за нас наши проблемы решать не будет. Если у кого-то было еще такое ощущение, что Европа... Или Америка возьмет нас с паровозом, а кто-то думал, Россия, и потащит куда-то в светлое будущее, то теперь уже пришло это осознание. Анатолий Степанович, ну на самом деле обычно это люди это осознают, не осознают политики. То есть, в -то, мы, Вы знаете, уже начинает уже, уже начинает. Том, посмотрите, надежны. в парламенте была создана группа Еврооптимисты. Вот сейчас уже это слово еврооптимизм как-то звучит так. Э... Скорее, как насмешка, правда? Потому что, посмотрите, Европа, мы убедились, она отстаивает свой интерес. Их нельзя в этом упрекать. Они занимаются своей политикой, своими рабочими местами, своей социальной сферой. Нам просто надо осознать. Вот э, Петр Порошенко, когда был э, в Брюсселе порядка 10 дней назад, э, он сам не сказал, но господин Юр, Юнкер поблагодарил его, и мы об этом, слава богу, услышали, что президент Украины пообещал Европе снять запрет, мораторий на экспорт необработанной деревесины, кругляка. Взамен Европа нам дает кредит в 600 миллионов евро. Так, вот я... Ли так, ли так вот я скажу, не нужны, нам эти, не нужны нам эти 600 миллионов евро, потому что они все равно потом пойдут в офшоры, слепые трасты, и мы будем только расплачиваться в будущем. За счет того, что уничтожат Карпаты, уничтожат лес в других областях, при том, что процент э, лесистости территории, есть такой показатель, в Украине в, э, в три раза ниже, чем в средней стране Европы. Я не равняю с Финляндией, где многократно у нас ниже, или там со Швецией, Норвегией, а со средней страной Европы. То есть они хотят оставлять себе чистую экологию, дышать свежим воздухом. Они хотят получать наше необработанное сырье, чтобы у себя Развивать ну, деревообрабатывающую э, де, промышленность, мебельную промышленность, бумажную промышленность. Вот я знаю и получил официальные сводки, только за период 10 месяцев действия этого моратория, у нас в Украине за счет создания рабочих мест и работы людей на 16% увеличилось производство в деревообрабатывающей промышленности, на 15% в мебельной и на 4% в производстве бумаги. И дополнительные доходы в наш бюджет от этой работы наших людей составили примерно 90 миллионов долларов эквивалент. Если сейчас Порошенко выполнит свои обязательства перед Европой, это значит мы убьем рабочие места убьем свою экологию, я такого не хочу. И потом европейцам надо прямо в лоб и говорить. Европа заботится о себе, это логично. Каждый Но при этом, о себе. Почему мы не заботимся о себе? Вы знаете, тут проблема, мы выходим уже на моральную проблему, и она связана с темой коррупции. Потому что, к сожалению, вот эти пленки Онищенко, которые записал в кабинете президента на свой диктофон на часах, разговоры, которые дискредитируют, скажем так, главу государства, они подвешивают. Особенно тогда, когда Онищенко передал их американцам. Вот он еще передал британцам, Яна мы не знаем. Это создает проблему, когда высшее руководство страны не самостоятельно принятие решений. Потому что ту же проблему леса кругляка можно решить вот так. Читаем соглашение о зоне свободной торговли с Европой или э, в рамках э, Всемирной организации торговли. Там есть позиция, которая говорит, что страна X, мы в данном случае, может установить ограничения. На те ресурсы, которые она считает исчерпаемыми или которые истощаются. Лес истощается. Надо жестко занять позицию и не просить эти 600 миллионов, которые разворуют, повторяю, а решать свой вопрос. Тогда люди будут понимать, что сотрудничество с Европой равноценное. Вот посмотрите, тема безвиза, она опять сейчас в воздухе висит. Я хочу напомнить одесситам, что Украина установила для Европейского Союза безвизовый режим в 2005 году то есть уже более 11 лет, они ездят к нам, будучи на самом деле не бедными людьми, не тратя деньги на получение визы. Но нас тянут, как кота за хвост, вот это, вот это, вот это, вот это сделать. 144 условия выполнили, и все еще они никак не решатся. Но вопрос без визы, это, в общем-то, даже не сколько вопрос 40 там, или 50 евро за визу. Это, это, в принципе, вопрос, наверное, больше, это, это условия. То есть пускать или не пускать? Не совсем так, потому что на самом деле это не дает права на работу, чтобы все понимали. Естественно. Это не дает права на проживание длительное, там более чем определенное количество дней в году. Третье, этот безвиз будет сопровождаться требованием справки о твоей финансовой обеспеченности. То есть наличие забронированного отеля или денег на карточке значит, и всего прочего. То есть, чтобы люди не ощущали или не ожидали чего-то такого, какого-то чуда, что ты поехал и дальше можешь... Я скажу, что тема безвизов уже многих достала так, что не очень-то на него и рассчитывает. С одной стороны, потому что те, кто имели деньги и возможность ездить, они ездили и так. А те, которые хотели ощутить новый толчок как бы, в своем развитии, попасть за границу. После того, как э, в течение 2014-2015 года опустили гривну в трижды, все стали беднее в евро, в долларах эквиваленте, в трижды. И ехать они уже никуда не могут. То есть они не могут. А куда человек может поехать, если у него нет возможности даже за год накопить себе на то, чтобы отдохнуть за, э, за границей, например, две недели? Степанович, ну, Степанович, вот мы с вами это понимаем, это понимают люди, которые с вами встречаются. То есть, в общем-то, вот простой народ, да, понимает. Но то, что мы слышим от политиков, мы слышим совершенно другое. Собственно, почему и кто может их контролировать, те, кто решает судьбу этой страны? То есть почему, почему они позволяют себе это? Политики, которые вершат э, судьбы народа, они э, позволяют себе столько, сколько позволяют им граждане. Если во время выборов президент, премьер, неважно кто, считает и уверен в том, что забив эфир рекламой за украденные деньги, Развесив десятки тысяч бордов с красивыми фейсами и с обещаниями, ну, житы по-новому, чи там, краща команда на час кризиса, что угодно, и купив еще гречкой и так далее, они могут обеспечить себе новый срок, и люди это позволяют. Они тогда правят. То есть они правят без башен. Ну, а как иначе, понимаете? Если бы жили в условиях, например, когда есть царь или там король, когда власть проходит по наследству, тогда династия беспокоится о том, чтобы было все в порядке. Если мы жили в каком-то э, строе, скажем так, вот э, диктатуры, где никаких выборов нет, тогда мы все зависим от диктатора. Если нам дают возможность раз в пять лет выбрать, изменить власть. И мы эту возможность не, пользуем, не используем. Половина не идет на выборы. Вот посмотрите последние выборы парламентские в Одесском регионе. Ну, меньше половины приняли участие. Потому что власть дискредитировала себя. Она Это потеряла, с одной добились. стороны, а с другой стороны люди должны ощущать. Понимаете, они ж, ну как вам сказать? Я ведь тоже ходил на президентские выборы и спасибо набрал люди без, без денег дали примерно миллион голосов. Это высокое доверие. Это было бы уже достаточно, чтобы стать президентом Литвы или Латвии или Эстонии, такой типа страны. Но проголосовали, доверили Порошенко. А потом через несколько дней звонят. Помогите, злочинная влада и так далее. Я говорю, стоп, ну это же не было, как вот в советские времена, кто старше помнит, был один. Прописью один кандидат от блока коммунистов беспартийных. И все шли дружно 6 утра, голосовали. Здесь было 19 кандидатов, но был у людей выбор. Значит, нужно им пользоваться и нужно думать. Вот я э, надеюсь, что люди, которые ощутили, в конце концов, дистанцию между пустыми словами и реальными делами, вот они уже будут больше думать. Потому что если послушать нынешнюю власть, она как бы другая совершенно. Она англоязычная, она говорливая, она не лезет за словом в карман и так далее. Сравнить вот с той такой туповатой властью Януковича, ну как бы, а по сути, по своей, а если посмотреть по результатам, по объему коррупции, по потере доверия, разницы нет. Так вот вы говорите, Анатолий Степанович, что люди должны определиться. А как определиться, если действительно за последние годы люди понимают, что, ну, собственно, от смены лица результат в стране не меняется. То есть тот же уровень коррупции, те же проблемы ну, социальные. То есть лучше не становится от того, кого мы, за кого мы голосуем. Вы ставите правильный вопрос. Есть некоторые системные ответы, которые надо просто осознать. Э, возможно, я не был убедительным во время избирательной кампании, потому что я выступал и в вас эфире, и в многих других эфирах. Я пытался донести, что бизнес во власти – это проблема. Крупный бизнес в крупной власти – это крупная проблема. Люди в ответ говорили, дескать, ну смотрите, например, Порошенко он стал президентом, он же миллиардер, ему уже больше не надо. Он уже не будет красть, уже не будет никаких любых друзей, никаких не будет офшоров там и так далее. А я говорил, я сам рыбак, и многие рыбаки меня поймут, что если хищник, то он не станет травоядным. Если окунь жрет все, что движется, то уже набив полностью себе брюхо, он и дальше, и дальше, и дальше живет. И везде, во всех странах, независимо от фамилии. Поэтому нужно отделить людей, которые имеют, ну, скажем так, государственную жилку, которые предыдущие деятельности показали, что они способны жить аскетически, не воровать, не окружать себя вот этим всем лакшери, богатством, царством, собственными церквями, собственными иконами, ликами и так далее, и так далее, а просто нормально жить. Ну, есть из кого выбирать. Ну вот, кто нас слушает, пусть подойдет в студию и посмотрит. Я выйду без охраны. Я нормально просто общаюсь с людьми. Я встречаю на улице, они прячутся, жмут руку слабо, не бросают камнями, потому что есть нормальный период э, деятельности, за который можно отвечать. И ведь... есть много таких людей на всех уровнях. На уровне города, на уровне, всех, города, есть, ну, вот, в на уровне случае, области. В должны быть региональные элиты. Насколько как вы считаете, на сегодняшний день они сформированы для того, чтобы люди могли им доверять? Есть ли вообще такое понятие у нас сейчас, как региональные элиты, которые, которым можно было бы доверять? Есть. Вот Я, может быть, отвечу Чуть шире, но это актуально в том числе и для Одессы и региона. Вот независимо от фамилий, я был против и откровенно говорил тогда, что я против того, чтобы Украину поднимали, развивали, направляли на верный путь иностранцы. Я был против еще, когда включали Ярейска, Абрамявича, Квиташвили там, и прочих, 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 независимо, из Литвы, из Польши, или из Рузии или еще откуда-то. При всем уважении ко многим людям, я их знаю лично. Я считаю, что 46 миллионов, ну сейчас 42, если учесть Крым и часть оккупированного Донбасса, нас чуть меньше, тех, кто соблюдает законы Украины, достаточно для того, чтобы выбрать ярких, ответственных, исполнительных не просто молодых новых потому что молодость на либо в сердце а если это повязывается только с возрастом то мы часто видим за 24 года ну, или там что-то еще тоже много в политике а... я допускаю что могут быть ну Ярчайшие звезды. Но опыт показывает, что там нет ответственности, нет умения наладить коммуникации с людьми, нет работы на конкретный результат, доминирует пиар. А людям это неинтересно. Они могут слушать сладкие речи, а потом они хотят в конце дня видеть результат. Если его нет, это подрывает доверие. Вот. Поэтому, конечно же, в регионах появляются люди, которые начинают себя больше проявлять. Таких нужно поддерживать. Вот, Например, мы пролетели на выборах в парламент. Но у нас 500 60 депутатов местного уровня и 28 мэров и сельских голов. Сейчас работаем с ними, чтобы они закрепили это доверие, потому что на самом деле, когда проваливается центральная власть и грузит скандалах, офшорных, слепые трасты, там вот эти все пленки, кассеты и так далее, люди хотят нормально жить, особенно когда наступает напряженный зимний период, отопительный сезон. Они хотят, чтобы был убран снег, чтобы не было скользко, чтобы дети ходили в школу, чтобы не было эпидемий и так далее. Вот тут уровень местной власти, тем более сейчас, когда она получила больше ресурсов, их влияние на жи жизнь, обеспечение людей намного выше, намного больше. И я думаю, что отсюда начнется зарождение дальше уже тех, кто выйдет потом на центральный государственный уровень. Это не будет завтра, но таких людей нужно помечать и поддерживать. То есть вы говорите о децентрализации, о которой много говорят, но она должна быть не на бумаге, а по факту. Но как иначе? На самом деле, э, ну вот простыми словами, э, небольшой городок, вот как мой. Где живет мама отца уже нет, в Атутино, Черкасской области. Ясное дело, что местная власть там знает, какой участок улицы нужно переасфальтировать, где, в какой школе сделать ремонт или где нужно оновить освещение. Почему? С какой дури нужно ездить в область, а то еще и в Киев, согласовывать свои планы. Согласовывать с кем? С тем-то в областном центре или в Киеве сидит себе, ждет, что ему кто-то что-то поднесет. Это опять же, же, это опять это же кадры, которые нужно... должны уметь решать эти проблемы Правда. хотя бы на местном уровне. Правда, это тоже важно, потому что будьте объективны, на фоне того, что шла... Централизация по факту, то, то есть каждая семья, ну, живущая в селе, видя бесперспективность, старалась, чтобы ребенок переехал или в районный центр, а лучше в областной, а еще лучше в столицу. Для... И, и, там и там все продавали, чтобы закончил вуз и там устроился, работал. И потом оказывается, что, что если, если сейчас поехать в многие села, к сожалению, при всем уважении к э, крестьянскому труду, э, мои большинство родственников до сих пор там живут и работают, я вижу, как это тяжело, спивается село. И очень часто бывает так, что трудно избрать даже сельского голову. никто не хочет. Или трудно найти человека, который знает хотя бы основные законы, который может работать с компьютером, который может составить бюджет, отчет и все прочее. Конечно же, вот, э, нужно будет поднимать это все. Это тоже не один день. Но позитивные импульсы должны идти из Киева, из центра. Власть должна быть заинтересована, чтобы села не уничтожались, а потом быстренько продать землю. А наоборот, чтобы там было производство. Анатолий Степанович, подводя итог нашей беседы, у нас осталось совсем немного времени. Вот коротко, краткий рецепт, как с этим бороться. Есть, можно ли вообще с этим бороться? Нужно осознать, что это наша страна. Нужно осознать, что никто нас не будет ни защищать от врага, ни создавать рабочие места вместо нас. Нужно понять свой, пускай эгоистический, но интерес в том, чтобы здесь расцветал сад. Кто сомневается, то, что я скажу, я уверен, это записано в программе нашей партии. Мы можем стать не одним из, а лидером среди всех стран Центральной и Восточной Европы. Мы можем обогнать и Польшу, и многие другие. Кто сомневается, пускай вспомнит Польшу на начале 90-х. Руина, и все везли туда. Мы можем, включив творческую энергию, раскрепостив людей, которые имеют жилку, особенно, ну, не надо об этом рассказать, в Одессе, которые имеют, ну, Предпринимательскую, жилок, жилку, да. предпринимательскую жилку, прежде всего, желание сделать лучше, красивее, интереснее и так далее, дать им творить возможность тут, а не убегать куда-то из, из своей страны. Тогда это включится. Для этого власть должна быть не репрессивной, а стимулирующей развитие собственное. Не сдающая интересы, неважно, Европе или Москве, а защищающая свою страну. Тогда будет успех. Ну что ж, благодарю вас за эту беседу. Спасибо. И напомню, что в гостях у нас был лидер партии «Гражданская оппозиция» Анатолий Гриценко.